Появилось солнышко. А мы все продолжаем спать. Приятно спать. Хорошо, тепло, уютно. Да, красота. 9 часов уже. Ветер, ребят. А хрустит что так? Как толстые деревья, такие сучки ломаются. Ладно, поспим еще. Спать охота. В такой красоте. Сон хороший. Видите, вон, смотрите, какой куст шикарный. Красотища, конечно. Что сказать. Комары только завыванием мешают спать. Вроде и туч нету, а дождь пошел. Дождик. Голова на сучках, ничего страшного, спим. Вешалка, да? Хороший. Сняли, короче, всю теплую одежду, чтобы не потеть, чтобы отдыхать действительно в этой красоте. И зола у нас осталась, нанесли на руки, шею, сапожки маленько добавили и на поясницу. Наносила, науроняла. Дождик неожиданно пошел. Это все вырубить и чисто под елочными этими ветками, видите, тут сухо вообще, а куртка сбоку намокает. О, потому что видите, как наклон. Теперь четко подчистили место и промокать там не будет. Можно складывать одежду или базировать новую стояночку. Опять солнышко. Опять солнышко. Змеи, каменная осыпь. А, над рекой. Вообще смотрится замечательно. Туманчик. Ладно, ребята, ну я нашел яйцо. Только чье это яйцо, я не знаю. Какое-то вот такое прозрачное. Не знаю, что за яйцо. Прозрачное. Лягушонок. Вообще. И на нас смотрит. Это яйцо дракона. Дракончиков не видите там? Но довольно странное. Пока перекусим. Уха у нас вчера была приготовлена заранее. Угощайтесь на такой природе. Эх, вкуснятина. Ложки не взяли, поэтому будем есть вот так. А картошечку тоже руками доставать. Вкусная. Штука вообще обалдеть. О, вкуснее. Прелесть вообще. Вот такая штука. Поел. Вкусно. Вообще прелесть. Все-таки яйцо мне это покоя не дает. Ну не знаю, как его могу сюда принести. Вот так. Вот такое. На свет не видно ничего. Ладно. Сейчас попробуем посмотреть, что там внутри. Какая-то жидкость. Угу. И желток вот какой. Скорлупа тонкая. Да.
Интересно, интересно. Какой-то вот такой вид. Соломинку еще здесь посмотреть. Ну да. Вот такое дело с яйцом. А посидеть, отдохнуть. И каски пить, ребята. Сейчас пойдем. Водички уже набрали. Ура, сегодня капитальная. Сейчас чайка выпьем. Веточки сухие, хорошо горят. Но надо учитывать, смотрите, все контролировать. Ветер верховой. И сюда тоже попадает. Чуть переделали, сделали таежную печку. Ну вот так. Свалиться, конечно, может, но ничего. Зато быстренько это. Долго с регуляцией колами нет такой этой проблемы над рекой. Уже на подходе. Закипел, дорогой. Так, аккуратненько. Сейчас надо снять его. Готово. Готово. Это все дело мы потушим. То смотрите, сколько. То отлучаемся, не заметим. Лучше потушить все это дело. То не дай бог загорится. Мишка нам в гости пришел. Хорошая особь попалась. С булочкой. Угощайтесь. Эх, чаечек. Кружки нету. Приходится так из котелка пить чай. Кружки нету. С дерева у нас ель кривое, то тут самое сухое будет место. На всякий случай, короче, сделаем и тут, короче. Вот берем сначала крупный лапотник. Вот этот укладываем. Крупный лапотник. А сверху мелким потом. И веточка к веточке вот так. Это сюда пойдет. Вот так сделаем. Поваленных петушек, видите, сколько много. Лапотника хватает с поваленных. Не знаю, кто ее сломал. Льдом, наверное, скорее всего. Килку вот эту всю сухую. Короче, вот эту, видите, там эти иголки, все вот такое. Все сухое выгребем под голову, чтобы под головой было хорошо. А потом только уже покладем лапотник. Такой ветер, короче, и оставить этот. Видите, какой сильный. Костры даже сейчас маленькие, и тот опасно, короче, оставлять. Но вот так вот. А у нас вот крыша, елочка. Вот, ребята, примерно вот так все получается. Вот так вот. И тут как сушилка у нас есть. И тенек. Еще принесем маленько. Костер сегодня у нас будет ноги сбоку. И хорошо. Надо, перестроим. А то ноги вытянуть или куртка упадет, рукав загорится. Смотрите, вся каповая, короче, эти капчики. И она громадная, толстая. Видите, внизу какие капы. Вот эти почки показывают, что это капа. Раньше даже часы делали с этого капа. Не усыхает, не горит. Имеет текстуру, как малахит. Но березовые в основном берут. И их много. Вот сколько пошло. С таким ветром может и уплыть. Как потом пойдем. Наш вчерашний и сегодняшний, да? Но вчера времени, сумерки не было. Ребята, будем пробовать. Давайте попробуем. Как там у нас. О! Вот такой вид.